Добрый день, друзья. Вот такой у нас сегодня день, вот такое небо. Время 2:30, что ли. А, нет, 1:30. А я тут на кухне колупаюсь. Погода плюс 17, ветер какой-то сильный. Окно откроешь, прямо ветер сильный. Вот и пятница пришла. Всем желаю отличных выходных. А я тут замутила пирожки, хотела на кефире, а кефира у меня не оказалось, делала дрожжевые. Значит, лук зеленый, картошка, укроп, специи и яйца. Вот такие пирожки сделала. Сверху помазала яйцом с молоком и кунжутом посыпала. Вот такие вкусняшки. Правда, эти я еще не пробовала. Оставалось 4 пирожка, я на сковородке пожарила. Вот уже ем третий. Какой вкусный. Посмотрите начинку. Картошка, лук зеленый, яйца. Третий пирог уже ем с молоком. Такие вкусные. Это 4 штуки у меня были на сковородке, на противень не вошли. Очень вкусные. Я просто делала всегда яйца с зеленым луком, а это еще добавила картошки пюре. Вкусно. Картошка вкусная, со сметаной, там их с маслом очень вкусная. И получились пирожки очень вкусные. Заходите, угощайтесь, кто любит на пирожки. Скоро пойдем гулять. На улице вот такой, видите, колышет деревья. Вчера тоже сильный ветер был. Вроде как бы тепло, 17 градусов, а вот этот ветер холодный, не очень-то приятный. Я вчера ходила в магазин, мне надо был лук зеленый. А что надо, забыла. Гречку забыла купить. Но мне и так 2 пакета было тяжело нести. Гречку надо было купить еще, и что-то еще-то мне надо было купить. Гречку забыла. В магазин идешь, одно хочешь купить, а покупаешь другое и забываешь, как всегда. Приятного аппетита. Тут у меня вот еще помыть надо поднос. Противень, не поднос, а противень. Желаю прекрасных выходных, желаю всем здоровья, счастья, любви, благополучия, мира на земле. Всех обнимаю, люблю. До свидания. Пока.